Так, будем со вспышкой работать. Вот так он выглядит, просто пакетик. Сколько здесь грамм? Где-то 8, по-моему. 150 миллилитров воды. Правда, она кипяченая, я что-то холодное налила. Чуть-чуть немножко забыла. И вот целый стаканчик. Сима. Вот в таком шейкере все размешала. Маленьком, мало места занимает. И мой напиток готов. Я заляла просто проточной водой. Она, да, более теплый. Но, скажу так, прохладный мне даже нравится больше. Он такой легкий, освежающий получился. И прям то, что надо. Рекомендую. Смотрите, какой он красивый.